Приехал Hyundai AX35 двухлитровый G4 она стучит резиновым доскопом, первый цилиндр. Поршеньку там масляный там. Оп, и задиры. Видим задиры. Хон более-менее, но задиры. Так, это четвертый цилиндр, наверное. Да, лезем четвертый. То же самое, задиры, все, перенос металла, алюминия с поршня на стенку цилиндра. О, материя, ну это все. Это все капиталка. Так. Второй цилиндр. Какая-то рыжая хрень появилась, непонятно, что это такое вообще. Это не масло, ничего, непонятно, что это такое вообще. Первый раз такое вижу. Ну, что-то с задирами все. О, задиры какие. Вообще конец, просто все. Хана, капиталка. Ну и третий. Тоже желтое что-то такое. На масло не похоже, это не масло. Задиры. Ну, эти полосочки-то ерунда так себе, ну. И задиры. Несовместимые. Двигатель. G4 на 2.4? Не, двойка. 2.0.